Інформація традиційна. За даними Раксу, за лютий 2012 року народилося 52 малюки. 35 хлопчиків, 17 дівчат. За лютий минулого року народилося 55 немовлят, 37 хлопчиків, 18 дівчат. За лютий цього року померло 71 громадянин. За цей же період 2011 року 86. За даним міського відділу міліції. За люди 2012 року зареєстровано 86 злочинів, з яких розкрито 31. За цей період минулого року скоєна 181 злочин розкрите 48. За період минулого року 181 злочин розкрите 48. Слава Богу. Участие в областном расширенном совещании с вашего, вашего дозвола на российскую мову э, делегация города э, под моим э, руководством э, принимала с профильным заместителем, с руководителями соответствующих э, отделов, принимала участие на уровне городской областной э, администрации, Михаил Маркович Добкин проводил, по инициативам президента. Мы спланировали себе ряд мероприятий в поддержку этих инициатив и будем их активно обсуждать, в том числе и на мнение депутатов городского совета. 2 марта подписан договор социального партнерства с государственным предприятием «Укрспецвобода». Для города это тоже событие. Мы его подписали в стенах «Укрспецвобода». Вы обратили внимание в средствах массовой информации, как это происходило. По выплате заработной платы бюджетникам. На сегодняшний день выплачено 35% аванса. 29 марта будет выплачена остальная сумма аванса. Заработная плата будет выплачена до 7 апреля. Хочу прокомментировать. Исходя из сложнейшей ситуации по плате за газ, приоритеты по оплате на этот раз мы поставили по оплате за газ. так? Поэтому ситуация, ну скажем так, предсказуемая, будем действовать таким образом. По работе коммунальных служб. Все службы работают в штатном режиме. Начали подготовку весенних работ по зеленым насаждениям, скажем так, по удалению, по формированию крон на центральных улицах города, обратили внимание. И вчера проводили работу по подготовке к высадке деревьев. Работа будет проходить в комплексе с организацией згідно распоряджения и губернатора по чистому домкилю, в организацию субботника. Значит, мы к этой работе в отдельном формате подойдем. Такую работу мы сегодня готовим. Проведена серьезная работа по легализации рабочих мест одно из направлений, которому сегодня уделяется внимание, начиная от центральных органов власти президента и заканчивая нашими, нашей работой. Обследовано субъектов хозяйствования за февраль 2012 года. 39 выявлено теневых рабочих мест, 15 легализовано 10. С начала года обследовано субъектов хозяйственной деятельности 88, выявлено теневых 42, легализовано 24. За 2011 год обследовано 353 объекта хозяйственных, хозяйственной деятельности, выявлено теневых 83, легализовано 58. Эту информацию специально даю до видома чтобы все понимали о то, том, что одно из основных источников, одним из основных источников поступления средств в бюджет, к сожалению, дефицитному, является подоходный налог. Это, естественно, работа наших представителей малого и среднего бизнеса, в принципе, крупных предприятий по организации рабочих мест и, естественно, по выплате заработной платы. Союзный комитет управления труда участвовал в Всеукраинском конкурсе на лучшую первичную профсоюзную организацию среди профсоюзных организаций работников социальной сферы Украины заняли третье место. Я хочу, чтобы мы этой информацией поаплодировали. Проходил ежегодный всеукраинский конкурс населенный пункт наикращего благоустроя и подтримки радянского, порядка. В областном этапе наш город занял первое место. И документы мы вчера отвезли в Киев на участие в заключительном этапе. Работа Лазовской городской призывной комиссии очередной раз признана лучшей в области по подготовке и проведению призывной кампании. По результатам работы областного этапа всеукраинской выставки конкурса работ учащихся по техническому моделированию воспитанники дома детского и творчества получили первое место. Молодцы! Наш ансамбль танца «Выслянка» Дома детского и творчества заняли третье место во всеукраинском фестивале хореографического искусства, который проходил в городе Херсоне и волейбольная сборная девушек, воспитанники ЮСШ Олимпия заняли первое место в чемпионате в Харьковской области. Эти <клес> запускания будут до информации, наданной мною.